Всем доброго дня. Наступили тяжелые времена. Я стал закатывать закатки, купил себе автоклав из нержавеющей стали. И вот наступила очередь купить себе буржуечку домой. Мало ли что. Ну и тем более на носу зима, скоро Новый год. И вот таким образом я сделал себе подарок на Новый год. Буржуечка называется Winner Wealth, в переводе означает победитель. Долго я выбирал отечественные аналоги, но скажу так, что отечественных аналогов у этой печки нет. Почему? Многие печки посмотрел, около 10 наименований, не буду говорить, как они называются, и все они имели толщину 0,8 мм стенок. И также они имели толщину 0,8 мм, максимум 1 мм это варочной поверхности. Эта печь имеет толщину стенки боковой 1,5 мм, варочную поверхность она имеет 3,2 мм. Ну, это такая существенная толщина. Вот. И самое главное, она имеет боковое стекло, что создает неописуемый комфорт при ее использовании. И одно из самых главных преимуществ, она имеет жаровню, имеет вот этот очаг. Третье главное преимущество, тоже неоспоримое, это вот эти вот ручки. Они являются ручками для переноски и одновременно они являются боковыми столиками. Когда готовишь какую-то еду, здесь можно поставить различную посуду. Я ее испытывать буду сегодня днем. Сейчас у нас утро, 7:30. Собирались поехать на рыбалку. Мороз -5. И мы поняли, что она не состоится по причине того, что просто плетеночка будет обмерзать на колечках. Решили себя не мучить. Вот я остался дома, делать нечего, делаю маленький обзор. Так, что она еще имеет? Она имеет дверку спереди. Внутри имеется колосник. Дверка тоже имеет стекло. И имеется поддувало. Так, сейчас стойте, я закрою. Вот, и имеется поддувальце. У поддувала два положения. Закрытое, среднее и полностью открытое. В комплекте с печкой идет такая кочережка. Вот она. С помощью которой мы можем открывать очаг. Что я скажу? Дорого, дорого. Я бы даже сказал дорого. Но, получив ее, я очень долго не мог перестать пользоваться вот этими вот ручечками. Наверное, все мы, ребята, помним, да, время, когда мы только-только развивались в бизнесе. Было много салонов зажигалок Зиппо. И каждый нормальный мужичок, мужчинка, паренек имел зажигалку Зиппо. И вот все ходили этими крючками чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Потом все перестали пользоваться по причине того, что ты постоянно пах бензином. Лично я по этой причине перестал пользоваться этой зажигалкой. Все-таки газовая была удобнее. Но здесь совсем другое дело. Это вещь для природы. И качество исполнения, если честно, превзошло мои ожидания. Тактильные ощущения от всего очень приятные. Дополнительно, нет, не дополнительно, давайте расскажу. Значит, вот такие нержавеющие трубы. Это шибер. И вот кручу я его, да. Во-первых, ручка очень приятная. И тут имеется шарик, и вот это положение, оно фиксируется. Очень приятно. Мы вставляем трубу дымовую, и в комплекте идет 5 штук. Пришлось мне отдельно докупить еще так называемый, как же он называется там, протектор. Вот. Он вставляется в то место, где идет соприкосновение с палаткой. Или там с тем местом, где
печка будет установлена. Ну, скажем, у меня вот есть прицеп фисташка, да, там имеет стенд маркиза. Ну, вот, где соприкасается стендом, ставится этот протектор и предотвращает контакт ткани с горячей трубой. И на конце трубы ставится искрогаситель. Вот такой. Покажу. Ставится искрогаситель, который имеет оттяжечки. Труба довольно-таки высокая, где-то 2,30 получается, 2,40 по высоте вместе с протектором. И эти оттяжки позволяют зафиксировать трубу в таком более-менее жестком положении. Ну и имея такую чудо-печь, я не удержался и дополнительно купил чайник. Вроде чайничек у меня есть небольшой. Ну, в самый раз сюда его поставить. Но конструкция этого чайника вот такая. Видите, какая? То есть чайник ставится на жаровню вот таким образом. И тем самым чайник имеет контакт и с жаровней, и с раскаленной горячей трубой. Показываю. Когда много готовки, чайник убирается на заднюю панель плиты. Два крючочка, два пазика. Все. Ну как в это можно было не влюбиться? Тут ты готовишь еду, а параллельно у тебя варится чайник. Или поддерживается в нем горячая температура. Вес печки 6,5 килограмм вместе с трубами. Ну что, будем испытывать? В обед пойду на улицу. Я поставил свой шатер, Маверик. Зараза, он 4-метровый, не поместился у меня там с заборчиком. Пришлось его наполовину собрать. Вот. Но уж больно мне не терпится в обед. Я пожарю яичницу, погрею свою кашу. Кстати, вот мой стеллаж с моими кашами. Каша, закатки тут у меня, завтрак туриста, утка с рисом, ну, гороховые с говядиной, гороховые с мясом, ну, много чего. Вот кому интересно, напишите в комментариях, расскажу про свой автоклав. Всегда я его как-то побаивался, но скажу вам честно, изумительная вещь, тоже одно из лучших моих приобретений. Позволяет дома создать стратегический запас продуктов питания. Простой пример, мне недавно были гости, и с дури купили там 3 килограмма помидора, там что-то 2 килограмма огурцов. Съели там всего 3 помидорки, 2 огурчика. Все остальное осталось. Куда девать? Ну и что вы думаете, я это все в баночке. Рассольчик приготовил, залил в автоклав 15 минут. Готовая консерва. Сейчас покажу. Вот она, баночка. Видите, лучок, перчик горошком, лавровый листочек, помидорка, ну, огурчики в другой банке. Все осталось дома, ничего не выбросилось. Вот так выглядит утка с рисом. Полноценная еда для 2 человек. Банка 0,5. Ел, как говорит мой друг Сергей Петрович, ум отъешь. Ну все, идем на работу, а в обед будем делать первый обжиг. Обжиг нужно делать первый, желательно вне помещения, потому что ну, тут технические масла, там всякие другие могут быть загрязнения. То есть мы ее обожжем, она, к сожалению, потеряет свой прекрасный внешний вид и покроется благородной патиной такого бледно-фиолетового цвета. Печку собрал, шибер у нас находится в открытом положении, стоит у нас протектор, ну и там наверху искрогаситель. Прожигаем огнем. Давай, печка, новой тебе жизни.
довольно-таки активно и быстро. Ладно. Прикроем пока. Откроем. Бросаем. Сначала мелкие, а потом крупные пойдут. Вот видно, труба начинает потихоньку темнеть. Она раскалена. А это протектор. Это я показываю, что я его спокойно беру рукой. До трубы здесь уже не прикоснуться. Тут нормально. Вот. Посмотрим, искрогаситель как работает. Поставил одну растяжку, чисто ради эксперимента. Пока особо даже дым не видать. Но труба меняет свой цвет довольно-таки быстро. Вот мое убежище. Временно вот так вот жена выгонит из дома. По крайней мере, будет где расположиться. На свежем воздухе. Начинаю эксперимент с чайником. В чайнике где-то литр 300 воды налил. Вот так. Посмотрим, за сколько закипит. Время сейчас 11:10. В принципе, уже по советским нормам можно и обмыть покупку. Сейчас будет видно, я открою шибер. Пламя стало гореть активнее. Прикрываем шибер. Пошел дым. Открываем. Я думаю, пока имеет смысл оставить его полностью открытый. Начинаем проводить эксперимент с яичницей. Так, открываю свой старый, как говорит Сергей Петрович, гинекологический набор. Набор лет 20, а может и 25. Вот сковородка. Ставим сюда. Все убираем. Еще одна кастрюлька. Вот еще кастрюлька. И разборная ложка с вилкой. Вот путь. Снимаю я крышку с печки, потому что закоптится посуда, а так она будет чистенькая.
чайник уже зашипел. Так. Немножко черного перца. Чайник скоро закипит. Я очень долго его рассматривал, сейчас покажу, как я игрался с носиками. Очень качественная продукция, очень все четко сделано, никаких заусенцев, ничего нет. Вот смотрите. Чайник закипел, прошло 18 минут. Ну, теперь снимаем печки. Смотрите, я голыми руками все беру. И одеваем с задней стороны. И пусть он там томится. Продолжает кипеть. Ну, пусть кипит. Да, там кто скажет, увидит, скажет, он дурачок. Если в центре его даст, смотри, такую печку разделся и ест яичницу. Да, интересно. Очень вкусно. На природе еда, особенно с яишенкой, очень вкусно. Штука работает. Вот красиво. Еще расскажу, почему мой выбор пал на эту печь. Помимо качественного исполнения, всяких интересных финтифлюшек, даже эти пружинные ручки, вот я их трогаю, а мне это... Ну, я испытываю наслаждение, вот честное слово, насколько качественно все сделано. И пружинка-то холодная. То есть, я видели сами на видео, я работаю без перчаток, все открываю, все закрываю. Так вот, забыл рассказать еще об одной особенности этой печки. Это ее складывающиеся ножки. Вот я показываю, как они складываются. Смотрите. Наступил вечер, мы с супругой сидим в нашем шалашике. Она изучает мою квартиру. Заодно мы подогреваем мясо. Греем чайник. Ну вот подходит к концу испытания моей новой печки. Наступила ночь. У нас умиротворение. Скоро будем готовиться ко сну. Всем пока. До скорых встреч.